Добрый день! Мы продолжаем серию программ у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях руководитель управления контроля социальной сферы и торговли Федеральной антимонопольной службы Нижегородцев Тимофей Витальевич. Добрый день. Добрый. Также в студии Оксана Баранова, обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». И начать я бы хотел с такого относительно острого вопроса, который родился по итогам конференции, проходившей в Санкт-Петербурге, условно называемой конференция Адама Смита, когда одно из ярчайших выступлений было как раз ваше, и там многим запомнилась та позиция, та высказанная мысль, что количество раскрытых или выявленных картелей в Российской Федерации с помощью Федеральной антимонопольной службы не соответствует числу реальных судебных дел, доведенных до логического конца, и не соответствует, условно говоря, количеству посадок, которые или там обвинительных актов, которые последовали после этих разбирательств. Вот можете чуть подробнее рассказать о том, как именно вы собираетесь не только повысить процент раскрываемости, но и процент доведенных до конца судебных дел по картельным делам? Если мне не изменяет память, за последний год органами Федеральной антимонопольной службы было вскрыто порядка 70 картелей на более чем 3000 торгах. Это гигантское количество. И не все, естественно, вскрытые картели доходят до судов, и в этом нет ничего такого страшного. Почему? Потому что часть картелей раскрывается в том числе при деятельном раскании и сотрудничестве участников картеля, поскольку антикартельные меры в том числе содержат такие принципы, что первый обратившийся из участников картеля освобождается от административной и уголовной ответственности. И поэтому не всегда, в общем-то, раскрытие картеля сопровождается оппонированием в суде. И в этом смысле здесь нет прямой корреляции. Но вот что беспокоит, это то, что раскрытые картели, несмотря на то, что это уголовное правонарушение, у нас практически нету примеров, когда по такого рода делам уголовные дела доводились до своего финального разрешения, обнаруживались виновные лица, этим виновным лицам предъявлялись соответствующие обвинения, и они получали какие-то либо реальные, либо отлагательные сроки. Почему? Потому что очень важно для участников картелей потенциальных видеть, что вот эта работа — это не просто какая-то гигантская бумажная машина, выдающая на гора какие-то невероятные статистические отчеты. Важно, и в этом смысл удовлетворения общественных интересов заключается в том, чтобы потенциальные участники картеля видели, что мало того, что эта деятельность выявляема, мало того, что она квалифицируема и доказуема, но самое главное, что по ее итогам наступает реальная ответственность. И в этом смысле мое выступление, оно как раз касалось того, что мы хотим улучшить или усилить работу с нашими коллегами из МВД, поскольку возбуждение и проведение расследований уголовных — это вопросы правоохранительные. Наша задача заключается выявить картель, квалифицировать его, и доказать в суде о том, что картель был, и это является такой преюдициальной нормой, после которого открывается уголовное расследование для того, чтобы обнаружить виновное лицо и предъявить ему обвинение. По сути дела, доказательство картеля в суде является таким квалифицирующим признаком уголовного следующего преследования. И здесь это достаточно сложно, ведь во взятках, по сути, хватают за руку при передаче определенных. Здесь как раз, здесь как раз не сложно. Почему? Потому что основная квалификация
по сути дела, формируется нашими органами, поскольку мы доказываем картель. Если мы доказали картель, то дальше задача правоохранительных органов обнаружить виновное лицо, по сути дела. Почему? Потому что уголовное преследование, оно в отношении конкретных виновных лиц ведется, да? Пока еще не установленных, кто как бы этот картель организовал, каким образом он функционировал, определить роли внутри как бы этой группы и правильно как бы квалифицировать эти роли. И дальше в соответствии с этими ролями, значит, там так предъявить обвинение и довести это дело до уже как бы уголовного суда, а не до там арбитражного суда. А если говорить более конкретнее, то больше иностранных компаний или все-таки отечественных производителей выявляете вы в сговоре? Картель может быть заключен между иностранными фармпроизводителями, но его проводниками могут быть российские компании-дистрибьюторы, к примеру. Понимаете? И пока у нас достаточно хорошо мы выявляем как раз компании-дистрибьюторы, которые на торгах согласовывают свои действия. И пока тяжелее нам выявлять в силу тоже как бы определенных исторических обстоятельств состояние нашей вот системы судебной, ее отношение к доказательствам, косвенным и прямым, какие доказательства являются допустимыми. Не все допустимые доказательства в международной практике являются допустимыми для наших судов, понимаете, как бы для наших судов допустимыми доказательствами долгое время должно было являться там соглашение на бумаге, там, лучше если подписанная кровью, кровь это там директоров надлежащих лиц, там, понимаете, как бы вот, и в общем как бы это все очень такая для международной практики странная история. Почему? Потому что в международной практике набор косвенных доказательств не то что допустимым является, а это является практически всегда единственно наличествующим набором, поскольку картели это заключают не глупые люди, понимаете? И они все свои риски просчитывают, пытаются их канализировать, и прошло то время, когда там, в каких-то английских клубах собирались там люди значит, за кофе и сигарой, понимаете, и подписывали какие-то документы, отдавали их секретарям. Вот, а потом еще и хранили их там в рамочке на стекле в своем кабинете. Это такое очень архаичное представление о современных картелях, понимаете, как бы. И в этом смысле очень важно, чтобы судебная практика и практика расследования, она шла вслед за меняющимися отношениями в этой части. Вот хотелось бы к корням этого прийти, увеличение конкуренции на торгах. Ведь оно в том числе произошло тогда, когда появилась идея и внедрилась в жизнь идея взаимозаменяемости, списка взаимозаменяемых препаратов. И вот сейчас в этом направлении какое-то развитие идет, ведь сейчас будет единая информационная аналитическая система, туда как-то будет заливаться этот список взаимозаменяемых препаратов. Он сейчас расширяется, все больше и больше охватывает зоны, или это какой-то такой стабильный определенного сегмента список? Дело в том, что вот эта вот идея взаимозаменяемости и интродуцирования в медицинскую регуляторику понятия взаимозаменяемости, это ведь не какая-то новая история, понимаете? Проблема заключалась в том, что у нас очень слабые органы, регулирующие эту сферу деятельности, понимаете? И это привело к тому, что компании, реализующие свои маркетинговые истории на рынке, начинали эти истории реализовывать с момента регистрации лекарственного препарата. Они, несмотря на то, что не имели соответствующих доказательств, регистрировали различные лекарственные формы. Да, то есть, когда в регистрационный орган приходит компания с тем, что зарегистрировать такую же таблетку, какую выпускают 10 других компаний, называет ее таблетку, покрытая там, не знаю, кишечно-растворимой оболочкой, да, при этом эта кишечно-растворимая оболочка не предполагает каких-то дополнительных терапевтических преимуществ, но регистрационный орган должен понимать, для чего это делается. Что это делается для того, чтобы создать условия для
введения в заблуждение в будущем потребителя, построения вот этой вот маркетинговой стратегии вокруг этой всей истории, чтобы была возможность опереться у недобросовестных госзаказчиков, указывая в конкурсной документации, что им нужна не просто таблетка, а кишечно, как будто, понимаете, бывают таблетки с кишечно-нерастворимой оболочкой, которые как камешком проходят, понимаете, полностью из организма выводятся, да, и все как бы. И это породило гигантское, совершенно терапевтически неподтвержденное разнообразие лекарственных форм. У нас способы описания таблеток с теми же самыми терапевтическими характеристиками, с одинаковыми терапевтическими характеристиками, там 8, понимаете, или там 12, да. Лиофилизатов у нас 7, хотя это все как бы там одни и те же лекарственные препараты. Во всем этом, конечно, должен разбираться медицинский надзор. И при регистрации, и при обращении лекарственных препаратов. Он должен противостоять такого рода недобросовестным действиям на рынке. Вот. У нас вот эта вся работа, она была упущена в целом. И это создало на рынке невероятный хаос. И всю эту историю требовалось каким-то образом разрешить. Вот. Сейчас проходит такой этап очень серьезный разрешения этой всей, а он идет очень тяжело. Почему? Потому что все те же самые люди, которые когда-то участвовали, они же сейчас должны сказать «ой» и исправиться так, и процесс исправления очень тяжелый так. И мы сейчас наблюдаем в целом вот эту работу, которая связана с определением и формированием агрегированных групп взаимозаменяемых лекарственных препаратов, что она идет очень тяжело. Вот. К сожалению, мы видим слабую заинтересованность в этой работе. И наша общая задача заключается в том, чтобы все-таки заставить соответствующие подразделения Министерства здравоохранения действовать в соответствии с международной практикой, с нашим законодательством. Если не хватает нашего законодательства или если мы видим, что оно не вполне описывает реальность происходящих процессов, его необходимо своевременно править. Вот. То есть требуется еще очень-очень большая работа для того, чтобы вся эта история была закончена, и мы забыли ее как страшный сон, и встроились бы вот в такую, семью, цивилизованных фармацевтических рынков. Вот эта система единая электронная, информационная по госторгам, она, вы думаете, поможет? Она, конечно, поможет. Она, конечно, поможет. И она, кстати говоря, является дополнительным драйвером. Вот раньше эта вся история, она была трудно воспринимаема за границами, за периметром взаимоотношений Минздрава и ФАСа, грубо говоря. Да? Был еще вовлечен Минэк как регулятор в рамках госзаказа всех этих отношений. Но сейчас, когда у государства возникла потребность повышать эффективность системы здравоохранения, в том числе с точки зрения повышения конкуренции на торгах, снижения цен на торгах, выравнивания этих цен по всей территории страны, и частью этого процесса является единая информационная система, которую Ростех разрабатывает. И ядром этой системы будет являться, естественно, каталог вот этих самых лекарственных препаратов. И каталог должен быть сформирован с учетом всех этих обстоятельств, которых мы обсуждали в рамках взаимозаменяемости и эквивалентности. То есть там в рамках международных непатентованных наименований должны быть раскрыты все эквивалентные лекарственные формы, причем эти эквивалентные лекарственные формы должны быть в виде агрегированных групп. То есть это такая была разнообразная, недобросовестная практика, которую необходимо прекратить, навести порядок, вычистить это все
в виде этих агрегированных групп эквивалентных лекарственных препаратов, поместить это все внутрь системы ЕАИС, и дальше эта система ЕАИС, конечно же, будет нам давать очень серьезную пищу для размышлений при ее функционировании с точки зрения расследований картелей на торгах, и с точки зрения отклонений по начальным максимальным ценам, которые объявляются там органами управления здравоохранением на торгах, и с точки зрения там, возможных заточек. И, кстати говоря, это позволит правительству и вот системе здравоохранения в целом, в крупном смысле этого слова, да, лучше планировать эти расходы и лучше этими расходами управлять. А по срокам примерно? Ну, сроки у нас таковы, что мы 1 января 2018 года должны все это запустить в промышленную эксплуатацию, но должен сказать, что ЕАИС уже находится в промышленной эксплуатации. Да, хоть ее и называют как бы там пилотной эксплуатацией, но уже сейчас все те, кто закупают лекарственные препараты, обязаны в соответствии с определенными шаблонами это все заполнять, погружать. Статистика уже как бы там копится, является предметом анализа, в том числе нашего анализа. Вся эта система будет сейчас достраиваться, как бы так, в том числе все эти шаблоны, они тоже будут достраиваться, исходя из того критического анализа, который мы проводим вместе, опять же, повторяю, с нашими коллегами из других органов власти и с Ростехом. Хотелось бы с вами еще обсудить ситуацию на госторгах. Я думаю, что мимо вас эта новость не прошла. Не так давно ассоциация IPM заявила о том, что настало время принимать экстренные меры по пресечению участия в госторгах контрафактных препаратов. Речь идет о дженериках, которые зарегистрированы, на них зарегистрирована цена до окончания патента на оригинальные препараты. Они не выходят на торги, но, находясь в ГРЛС, как говорят участники ассоциации, они оказывают давление на начальную цену контракта. Вот ФАС в этой ситуации видит какие-то нарушения? Как, в принципе, вы ее оцениваете? Ну, вообще это странное заявление. Настала пора принимать решительные меры по борьбе с контрафактом. Вот. Ну, дело в том, что контрафакт у нас запрещен. И это время, с момента, как вступило в силу соответствующее требование, оно вот с этого времени и настало. Нет никакого отдельного времени для запуска этого процесса. Кстати говоря, ФАС и другие органы активно борются с контрафактом, и не только в фармацевтической отрасли. Вопрос, то, что они называют контрафактом, является ли контрафактом, как бы, да? Ведь речь же не идет о гражданском обороте этих лекарственных препаратов, которые зарегистрированы и ожидают, когда упадет патентная защита, и они смогут наконец-то выйти в гражданский оборот. Соответственно, нет гражданского оборота, то и нет и контрафакта в рамках этого гражданского оборота. Чего беспокоятся-то наши товарищи и коллеги? Они беспокоятся о том, что вроде как у них еще есть период, когда они могут безнаказанно эксплуатировать монопольное положение свое, предоставляемое им патентом в виде достаточно высоких цен на лекарственные препараты, но им не дает это делать Министерство здравоохранения или какие-то иные заказчики, которые смотрят в системе, что есть зарегистрированный лекарственный препарат, который не обращается, но у которого цена в соответствии с требованиями по регистрации цены, как у дженерика, значит, ниже, чем у оригинатора. И они думают, ну хорошо, мы объявим цену там, по цене там, чуть ниже. Причем это не какие-то радикальные снижения по цене, да, как бы это цена, которая как бы в разумных пределах там снижена на 20%. Это не какие-то там экстраординарные истории для оригинальных лекарственных препаратов. Потому что у оригинальных лекарственных препаратов, у референтных лекарственных препаратов маржинальность невероятно высока. И нам всегда объясняют, что за счет этой самой маржинальности они возвращают инвестиции, которые они понесли и которые они как бы использовали при создании этого нового лекарственного препарата. Ну, мы не считаем такого рода деятельность Минздрава, которая, как бы, ориентируясь на эти показатели, снижает первоначальные цены, злоупотребительной деятельностью. Понимаете? Ведь у Минздрава, как бы, Минздрав, во-первых, как бы не обязывает эти компании как бы поставлять. Понимаете, он же предлагает, он как покупатель говорит, что я бы купил вот этот лекарственный препарат по цене, и дальше в качестве индикативного показателя он использует зарегистрированную цену дженерика.
он мог бы и не использовать эту цену в качестве индикативного показателя, а просто объявить цену там, чуть ниже даже этого дженерика или ниже серьезно этого дженерика. Или сказать, что у меня вот больше денег нет на этот лекарственный препарат, я сокращаю его объемы, либо вы сокращаете цену, я буду сохранять объемы закупок. Ну, вот. И в этом смысле это такая история не очень как бы красивая, когда они привязываются вот к вполне понятной процедуре регистрации цены и регистрации дженерика, при том, что он не выходит на торги и не конкурирует реально с ними, да, к тому, что вот это якобы дает дополнительный аргумент Минздраву в их переговорах с ними по цене. Любой аргумент, который Минздрав использует при переговорах по цене с точки зрения там, законности, кроме, конечно, если они там будут угрожать чем-то, является в принципе как бы там, добросовестным. Вот. Следующий вопрос. Если они не выйдут на торги, да, тогда уже у нас возникнут вопросы к этим компаниям. Почему? Потому что они занимают монопольное положение. Соответственно, мы будем смотреть, насколько как бы, цена, предложенная Минздравом, как бы, является там, экономически для них необоснованной и для них невыносимой. И это расследование может привести к совершенно обратным результатам. Выяснится, что цена это каким-то существенным образом на их экономическое состояние, может быть, и не повлияла. И именно поэтому все компании, которым предложили выйти по такой цене, вышли на торги и провели эти торги. И, в общем-то, Минздрав добился своей цели, и за это как бы Минздраву честь и хвала от всех от нас. Почему? Потому что они сэкономили соответствующие бюджеты, на эти бюджеты увеличили объем закупок этих лекарственных препаратов. По сути дела, произошли переговоры о цене в результате торгов. Вот. И мы не считаем такого рода анализ, который проводит Минздрав, и использование результатов этого анализа для того, чтобы соответствующим образом сформировать начально-максимальную цену контракта. Это не является никаким злоупотреблением, понимаете? Ну вот, Тимофей Витальевич, очень интересно, как бы и в нашем разговоре это видно, и те, кто следит за развитием ситуации на фармрынке там, за последние 10 лет, они видят, что ФАС находится в такой ситуации, когда практически по большинству, абсолютному большинству вопросов у ФАСа есть те или иные оппоненты как среди государственных органов, так и среди коммерческих компаний. Ну вот если просто перечислим, например, из последних, так сказать, ярких моментов, риск-шеринг, новая тема, которую вроде как и Минздрав расценивает как интересную и хотел бы в этом отношении двигаться, и некоторые компании ФАС оценивает с осторожностью, как бы отрицательно. В то же время принудительное лицензирование как возможность, там весь рынок или большая его часть относится к нему отрицательно, и Минздрав занимает осторожную позицию. ФАС считает, что это вполне возможный инструмент для взаимодействия с рынком, с компаниями. Те же самые списки взаимозаменяемости вам пришлось и приходится с достаточно большим сопротивлением как бы эту идею внедрять. Опять же, там Минздрав относительно выступает здесь оппонентом. Еще один, который мы не упоминали, еще одно направление, которое мы не упоминали, это система преференций поддержки российских производителей, в частности, трехступенчатая система преференций, когда производители, делающие препараты из отечественной субстанции, российской субстанции, получают определенные преимущества. Минпромторг за эту идею, ФАС с осторожностью к ней относится или против. Два вопроса, соответственно. Хватает ли сил на такое количество направлений, по которым есть активные и достаточно мощные оппоненты? И второе, не кажется ли вам странным, что так много возражений вызывает как у рынка, так и у других государственных органов
деятельность Федеральной антимонопольной службы? Это хорошо, ничего такого в этом нет. Единственное, конечно, что настораживает, то, что вот вы сейчас перечислили, да, по большинству вопросов фармацевтические компании и Минздрав выступают оппонентами ФАСа. Хотя, значит, должно быть так, что ФАС вместе с Минздравом как бы пытаются урезонить фармацевтические компании, да, на благо как бы там пациента, но нет. Значит, фармацевтические компании вместе с Минздравом пытаются урезонить ФАС. Сил хватает, но вот силы нам придает уверенность в том, что мы действуем на благо вот, неопределенного круга лиц, по сути, всех нас, как бы, создавая условия, в которых конкуренция будет добросовестной, без манипуляций, без искажений, без введения в заблуждение, основанной на доказательствах, основанных на экспертизах, без вот этих вот наслоений, которые провоцируют большие доходы и желание сохранять эти большие доходы по всей цепочке. И нас, конечно же, вот эти дискуссии, которые мы ведем с нашими оппонентами, они носят такой доброжелательный характер, настойчивый. И мы пытаемся аргументированно доказывать, мы всегда используем в наших дискуссиях международный опыт. Практически всегда мы опираемся на результаты уже состоявшихся там, каких-то событий, которые привели к тем или иным эффектам, но которые еще по разным причинам не состоялись в нашей стране, и мы указываем и говорим: ребята, посмотрите, что произойдет, если мы не учтем эти риски и будем действовать опрометчиво. Ну вот, например, риск-шеринг. Да? Кто ж против того, чтобы оплачивать за результат лекарственные препараты? Но ведь эта идея по своей красоте и по своей же трудноисполнимости, она примерно такая же, как от каждого по способности, каждому по потребности, понимаете, как бы, ну, красивая идея, как бы, да, сворачивает голову, но когда ты начинаешь разбираться в деталях, а как эту идею реализовать, каким образом осуществить охрану назначений по показаниям, по которым эти лекарственные препараты попали в программу риск-шеринга, как обеспечить контроль за фиксацией эффектов, какие эффекты мы должны, и как это все будет соотноситься с международной эпидемиологической практикой по этим же самым лекарственным препаратам в других странах. Как нам обеспечить ответственность всех участников этой цепи. Да? И мы же не говорим, что как бы идея риск-шеринга, она там плохая. Ну, мы были бы странными людьми, понимаете, если бы мы не были за все хорошее против всего плохого. Вот. Но мы говорим: друзья, коль мы работаем с вами в органах власти, мы должны заранее понимать эти риски и иметь точное представление о том, как мы эти риски урегулируем в рамках реализации этого эксперимента. А самое главное, чтобы эксперимент был экспериментом. Должны еще сохраниться условия для обобщения результатов эксперимента. И поэтому эта вся история должна по-другому устроиться с точки зрения административного сопровождения этого процесса. Как бы, да? И мы на эту тему говорим с Минздравом. Кстати говоря, многие вещи, о которых мы, значит, с ними спорили, они приняли, и сейчас идет такая финальная, скажем так, доработка, докрутка всей этой истории, связанной с пилотами по ресшерингу. Та же самая история связана с взаимозаменяемостью. Ведь странная получается штука. С одной стороны, Минздрав говорит о там, лекарственном страховании, с другой стороны, как бы, там, другие подразделения Минздрава. Вот одна часть Минздрава говорит о лекарственном страховании, о внедрении этих механизмов, а другая часть, значит, Минздрава говорит о том, что, ну, не то, что они говорят, они уже этого не говорят, поскольку они же там все осторожные бюрократы. Есть такая форма, знаете, итальянская забастовка, когда ты ничего не говоришь, но и ничего не делаешь. И вот другая часть Минздрава, да, она как бы всеми силами сопротивляется. Вернее так, она хочет, чтобы система лекарственного возмещения, значит так, у нас основывалась на самых дорогих лекарственных препаратах, назначаемых по любому поводу максимально широкому кругу лиц. Это такая тоже производная там, от коммунистической идеи, как бы так, но на которую ни у одного государства нету денег. В принципе нету денег, понимаете? И это вообще неконструктивно даже обсуждать с точки зрения, значит, экономических рисков и последствий.
Ведь у нас есть еще одна такая серьезная проблема, о которой мы говорим. У нас в целом медицинское сообщество, как бы, да, и часть Минздрава, они же как бы, ну, говорят о том, что в принципе деньги должны быть. Но а как, где, откуда и почему столько, а не столько, как бы это не... Мы занимаемся лечением, а деньги, вот они в тумбочке, мы открываем, как бы, там всегда должно быть нужное количество денег. Вот. И это не наша вообще забота и работа думать о том, откуда они там появляются. Ну, вот. И поэтому наши усилия в этой части, они связаны с тем, чтобы сблизить эти два полюса, потому что мы считаем, что любая система лекарственного страхования, возмещения возможна только после предварительной работы гигантской, связанной с взаимозаменяемостью, с созданием агрегированных групп лекарственных препаратов эквивалентных. Причем эта работа должна быть не из-под палки, а проактивной. Сам Минздрав должен быть заинтересован в том, чтобы сформировать максимально широкие агрегированные группы лекарственных препаратов. И не только на основе взаимозаменяемости в рамках одного МНН, но и в том числе терапевтической эквивалентности разных международных непатентованных наименований. Это же известная история. За границей все эти системы лекарственного возмещения, они включают в себя в том числе эквивалентность разных международных непатентованных наименований и терапевтическую замену в случае, если они видят, что одно МНН слишком дорого, при том, что дает такой же терапевтический эффект, что другое МНН, которое там намного дешевле, да, и с точки зрения терапевтического эффекта. Вот эти все разговоры о стоимости начала лекарственного страхования, лекарственного возмещения без решения ключевого вопроса. Вот об этих агрегированных группах эквивалентных лекарственных препаратов в основе этого лекарственного возмещения это пустые разговоры и пустые беспредметные оценки. Понимаете? То есть считать сейчас пока нечего? Конечно, нечего, потому что у вас отсутствует предмет расчета. У вас предметом расчета что является? Статистика и стоимость. А стоимость статистика, у вас проблема со статистикой, и у вас большие еще проблемы по стоимости. Вы когда закладываете в расчеты стоимости, вы какие препараты включаете в круг этих расчетов? У вас на рынке обращаются лекарственные препараты в рамках одного МНН с эквивалентной дозировкой и эквивалентной лекарственной формой с разницей в 60 раз по стоимости. Понимаете? И именно поэтому мы вот в такого рода какие-то абстрактные обсуждения не вовлекаемся. Мне хотелось бы понять, слышит ли ваш Минздрав, есть ли какое-то обсуждение той модели, которую вы предлагаете? Постепенно, медленно. Конечно, хотелось бы, чтобы быстрее. Все это знание овладевает широкими массами. Если там 10 лет назад, когда мы начинали говорить о взаимозаменяемости, Герман не даст соврать, на нас смотрели как-то очень странно, и эти все предложения выглядели очень экзотично. Теперь это является частью госполитики, частью, в общем-то, общего знания и практики, которая используется на торгах, и даже привело к тому, что компании вынуждены создавать картели, потому что не получается затачивать торги под конкретного производителя. Мы пытаемся делать все для того, чтобы лекарственные препараты, медицинские изделия, медицинские услуги были максимально доступны для людей, были качественными и были лишены вот этого налета маркетингового с точки зрения их там описания, промоутирования и продвижения. Вот в рамках нашего с вами жизненного цикла на этой планете у вас есть какое-то представление, обоснованное не только желанием, но и происходящими событиями, когда такие пилоты могут быть запущены реально, и через какое время после этих пилотов может быть возникнуть система соплатежей или лекарственного страхования в России? Мое личное представление заключается в следующем. Я думаю, что сейчас будет давление на соответствующее подразделение Минздрава растет. Большое количество людей видят, что делается что-то не то, не так, и с той скоростью, и соответственно, придется принимать решения. То есть наступит какой-то такой момент, когда вся эта история, связанная с определением этих агрегированных групп для ЕАИС,
Но если ее сделать для ЕАИС, то она будет и для всего остального, в том числе и для лекарственного возмещения и страхования. Вот наступит такой момент, после которого все это начнет делаться намного более быстро, и намного более эффективно, и намного более качественно, чем сейчас. Поэтому я считаю, что начиная где-то с 2019 года, я просто весь 2018 год беру на то, что будут устраняться гигантское количество всяких штрихов, девиаций, каких-то технических проблем, которые мы обнаружим, технических несоответствий международной практике, какой-то экспертизе несоответствий. И потребуется время для того, чтобы все это привести в какое-то чувство, состояние и в какой-то надлежащий формат. Но начиная с 2019 года, я считаю, что мы получим уже практику, которую нам ЕАИС будет давать по объемам. Мы получим агрегированные группы, и у нас уже будет, скажем так, 2,5 инструмента из 3 для того, чтобы всерьез начать какие-то расчеты с точки зрения объемов денег, которые могут потребоваться на внедрение этой модели. Спасибо большое. Я думаю, очень интересно получилась наша встреча, и действительно она даже, я бы сказал, открывает серию таких обсуждений разных позиций и аргументаций. Фармацевтический вестник будет за этим следить. Я напомню, что в гостях у нас был Тимофей Витальевич Нижегородцев, начальник управления контроля за социальной сферой и торговли Федеральной антимонопольной службы Российской Федерации. Спасибо большое, Тимофей Спасибо Витальевич. вам. И Оксана Баранова, ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Мы надеемся, что еще не раз встретимся, что темы, которые мы обсуждаем, будут разрешаться, но при этом будут обсуждаться. И увидимся в следующий раз. Спасибо большое. Всего хорошего. Спасибо.